Представляете, сейчас соседка билась домой, не могла попасть, потому что дочка ее включила музыку на всю. Мы такие выходим в подъезд, бабушка, она просто там чуть ли, знаете, как молотком стучит, там слезы, женщина эмоциональная, на коленях сидит. Бабушка начала ее успокаивать, что такое случилось. Она говорит, домой не могу попасть, там музыку на все слушает, не слышит, что я ей звоню, стучу. Короче, моя бабушка ее успокаивала, я ей воду приносила. Такая, блин, такое бывает? Реально включила ее просто на всю. Мне очень жалко было женщину, потому что она плакала. Господи, бедная женщина. Likey